Саша! Ну еще будет риск. Чистые. Саша, подожди свет. Вас, ну, да. Полей, по-моему, воду. Я нужно было на столе, чтобы они не унесли. Зашла, давай дальше. Следующий. Выучим. Зарядка. Кто дальше? Тихо, тихо. Еще раз, Здесь, подожди, Андрей, подожди. Ты еще что говори. Мы играли в волейбол, сет один не взяли. Все конфеты и печенье за него отдали. Забежать девчонкам в корпус есть у нас манера. Защищает их от нас добрый кот Валера. Нам пошла поставить. Так, следующий. Заболели ножки наши. Мы сидим на лавочке. Дискотека началась, все прошло как в сказочке. Так, следующий. Мать, давай. Тихо, тихо, тихо. Пойдем. С ветерком ложимся спать, это наша классика. Хорошо живется нам. В доме у Димасика. Это для тех, кто не знает. У них корпус 14, у него номер 14. Мы его назвали корпус у Димасика. Так, следующий кто у нас идет? Что это? Все, по-моему. Нет, мой еще. А Сеня что? Пусть девчонки ценят Тихо, нас. тихо, тихо, тихо. Дай, ты сейчас, дай, ты. Давай, дай. Пусть девчонки ценят нас, клоунов-артистов. Никого на свете нет, лучших футболистов. Давай, Антон, слети. Да, ща. О, господи, у меня испугали. Мы красивые, стройны и нежны, как киски. И в подарок дарим вам по одной сосиске. Давай, Сэпа. Давай ты пробуй. Ой, я не запомнил. Слушай, дайте мне, дайте я расскажу. Я просто забыл, Давай. Кука, ты? Дай я. Кука, давай ты. Кука, давай ты, да. А можно назвать? Молодцы такие. Пацаны. Девчонки, видите, какие мальчишки подготовились? Нам что, про дрона сказать? Не надо про дрон. Антон уже уши навострил. Да дрон знает уже. Знаешь, что ли? Да. Нет. Что я тебе говорила? А я не помню. Потом. При всех. Чего? Если что-то неправильно скажешь, ты год будешь не в основе. Как ты? Раз, два. Тренер наш Михалыч Игорь, очень умненький мужик. Анекдоты строчит, шутки строчит, а потом нам говорит.